Говорят, что волшебство давным-давно исчезло из нашего мира, и что люди больше не верят в исполнение желаний. Это мне? Видишь, Санта знает, что ты был хорошим мальчиком. О, с Рождеством, сынок. Назову я тебя Тедди. А вот бы ты взял и заговорил по-настоящему, и тогда мы с тобой стали бы друзьями навсегда. Тедди? Обнимемся? А? Ты мой лучший друг, Джон. Представляете, мой мишка стал живой! Ух ты, надо же, какие чудеса! Нет, мам, он правда живой, смотри! Всем счастливого Рождества! Это конец света! Из пригорода Бостона до нас дошла совершенно невероятная история. Обычный плюшевый мишка волшебным образом ожил по неясным пока причинам. Вот что Господь делает! Вот что Господь делает! Вот что Господь делает! Эй, Джонни, бухнем пивка? Что, шарахнем по Буховскому? Может, по Бухстоевскому? А может, по князю Бухонскому? Или по Роману Бухлянскому? А мне тоже захотелось Мартину на Вратибухскую. Не, ты все испортил. Почему? Ведь все же как у вас. Нет, на конце должно быть ски. Если нет ски в конце фамилии, значит, мы просто дебилы и несем какую-то чушь. Встретил кассиршу. Не шутишь, это здорово. Да. Имя у нее есть? Имя деревенское, угадай. Мэнди. Нет. Мэрилин. Нет. Бритни. Нет. Тиффани. Нет. Кэндис. Нет. Буду наобум называть имена, назову правильно, обязательно знать. Понял? Давай, брат. Да. Ладно, Брэнди, Хизер, Ченнинг, Бриана, Эмбер, Сирена, Мелоди, Дакота, Сиара, Брэнди, Кристал, Саманта, Отом, Руби, Тейлор, Тара, Тэмми, Лорен, Шарлин, Шантель, Кортни, Мисти, Дженни, Криста, Минди, Ноуэл, Шелби, Трина, Риба, Кассандра. Ими из названных, но с прибавлением Лин после. Да. О, вот ты и попался. Попался. Окей. Брэнди Лин, Хизер Лин, Че... Тэмми Лин. Фак! Привет. О, Гай. Ты тоже здесь? А этот Джаред, это он меня избивает. И мы любим друг друга. Оказывается, я голубой. Такая фигня. А я вот и не знал. Ну что, Джаред, давай еще по бутылочке. Да?